Эгегей, ребята! Сегодня будем делать не машину, а паровоз. К сожалению, можно только один вагончик. Так, и как-то он так примитивненько собирается, я вам скажу. Я думал, будет поинтересней. Вагон. Вагон. Какой же вагон? Вагон будет хот-дог. А дальше что-то с ним можно... О, колесики можно поменять. От кареты. Остальное все закрыто. А спереди будут апельсинки. Так. Пингвин будет у нас наклейка. И это все. Да. Так, первая скорость. Как двигать? О, сразу на вторую переключился. А, еще и три. Ух ты! А тут-то 3 вагона. Скорость. Уху! Мы должны потерять все яблоки. Нет? Все, приехали? А, нет. Мост готов. Давай! Ту-ту. Третья скорость с места. О, с пробуксовкой по мосту. Минус одно яблоко. А нет, походу яблоки нельзя терять. Ну, главная скорость. Ох! Пум, ящик на бочку. Да, тут трассы посложнее. Но медленно ехать мне неохота. Сколько нам еще яблок? 2 потерять, мы проиграли. У нас новая цель. Проиграть. О, паровоз на дыбах ехал. Так, деревья, пока все прямо, хорошо. Новое колесико, наверное. Все, приехали. Потеряли 4 яблока. Так, а там еще в меню было, что можно что-то нарисовать. Так, и дальше что? Колеса. Мне вот это нравится, колеса все-таки. Под старину больше похоже. И раскраска. Так это же капец, как долго так красить. Нет. Что-то мне с машинками нравилось больше. Есть подозрение, что в нее я больше играть не буду. Так. Тут не рисует. Вот такие окна будут. Да безобразие, безобразный поезд. А, как-то чем-то украсить. Так. Ладно, попробуем все яблоки сохранить. Это следующий уровень открылся. Давай на такой скорости поедем. Или на третьей. Так, тормозить. Давай, давай, потихонечку. Так, тише. Так, мост надо опять делать, да? Готово. Так. Яблоки на месте. Нет. О. Сейчас думал выкатиться. Это еще всю дорогу на первой ехать. Вот тут еще и тише надо ехать. Только гудеть можно постоянно. Почти спустились по этому внедорожью. Кстати, почему поезд едет по дороге? Поезд должен ездить по рельсам. Так. Чуть-чуть газу надо. Фух ты.
Так. Ну, сейчас вроде после этого прямая все будет, можно будет дать газу. Нет! Так, надо быть наготове по тормозам. А, все, приехали. Ну, одно яблоко все равно потеряли. Да! Ну и ладно, ну и все. Всем спасибо, до свидания. Подписывайтесь, смотрите.